красный не горит, потому что, видишь... Ладно, короче, оставь. Вот надо конкретно прям снимать карбюратор, вести чистить, новый настраивать. Надо еще понять, что это за Honda. Да. Потому что на Диву это как-то вообще не похоже. Фу. Да хорош ты бегать, меня уже тошнит, Ник. Хорошего дощи. Саня, он тебя тоже очень любит. Я знаю. Хочешь попробовать дальше? Какой? Чабай говорит. Нет, это что придет? Я не про это. Ты теперь вокруг меня, да, решил кругами?